Сегодня утром поисковики из Коми отправились на всероссийскую вахту памяти. И бойцы 3 отрядов проведут 2 недели на Смоленщине. В рядах добровольцев в основном студенты. Александра Маркина продолжит. Светлану Ларионову на вахту памяти провожают подруги. Каждая такая поездка девушке дается нелегко. Это и разлука с близкими, и пропуск занятий в университете. Последнее, хоть и не сказывается на успеваемости, но все же нежелательно, отмечает девушка. Но по-другому ее мечта стать учителем, набирать свои поисковые группы и выезжать на раскопки вряд ли сбудется. В рюкзаке студентки, кроме спальника, теплых вещей и лопаты, еще и талисман – маленький Мишка. Его Света брала с собой и в карельскую экспедицию. Тогда их отряду поколения удалось поднять бойцам. Нашли медальон, его, правда, очень долго не могли раскрыть, потому что там была ошибка. Но в итоге установили, это Макисюда Данила Климович, житель Украины, и мы нашли ему родственников. Всего в их команде дюжина добровольцев. Отряду, к слову, уже больше 10 лет. За это время он провел немало экспедиций. Был и в Муромском районе, и в Новгородской, Тверской областях. Ребята подняли останки больше 300 солдат. У 16 нашли медальоны. Установили личности почти каждого. Третьекурсник Никита Тушканов гордится тем, что именно ему посчастливилось найти ложку неизвестного бойца. Вахта памяти для него – это исполнение долга перед Родиной. Меня прадед воевал, но умер в 45-м, в январе, не вернулся. Их 3 брата было. Бабушка рассказывала то, что втроем пошли на войну, сказали, Гитлера голову принесем, а сами никто не пришел. Волонтеров провожают со всеми почестями. Под звуки военного оркестра поисковики возлагают цветы к памятнику «Скорбящий воин». Затем погрузка в автобусы. В этом году организацию выезда взяло на себя агентство по делам молодежи. Из бюджета республики на вахты памяти выделено 500 тысяч рублей. Больше половины ушло на эту весеннюю экспедицию. Оставшуюся часть потратят на осень. Раньше, те, кто уже работают, уже у кого есть возможность обеспечить себя и этот выезд, ездили поездом или своими машинами. В этом году, поскольку дело священное, мы средства дополнительно изыскали, и все отряды у нас выезжают за счет агентства. Они знакомы с войной по реальным последствиям того страшного времени. Благодаря их труду установлены имена сотен солдат. 2 микроавтобуса и прицеп с вещами. Поисковики республики отправляются на вахту памяти 2015. В этом году в экспедиции отправятся представители 74 регионов страны. Главная цель поисковиков – найти хоть какие-то следы истории, документы, личные вещи, останки самих бойцов. Ведь, как здесь говорят, война не окончена, пока не похоронен последний солдат. Александра Маркина, Иван Богомолов, телеканал Юрган, Сыктывкар.